Так, продолжу ему утиль нашей деревины. Веточки, брусочки, деревяшечки. Вот такие веточки. Вот такие веточки. Вот такие веточки. Вот такая машина с двигуном пром электро Харьков. Этой машине уже два года. Так, запускаем. Так. Берем в стаке и как мясорубку Ой, вот. вот. очень okay сейчас возьмем. Вот. Сейчас Так, тут вот такие сейчас длинненько возьмем. О, такие длиннющие. Сейчас мы возьмем. Так. И погнали. В общем, что у нас выходит? Что у нас выходит? Так, вот это можно по второму разу пропустить. А так у нас получается вот, вот такая щипа выходит у нас. Вот такие. Вот такая у нас. Так, веточка. Веточка тарахтелка. Ось і такі у нас виходить щипа. Достатня дуже-дуже гарна штука для побуту і для утилізації дерев. Ось для замовлення у кого покупали, вам напишу в профілі.